Фрич, добрый день. Вы уже успели переодеться после оперативки? Да, сейчас идем с ребятами встречаться с нашей сборной командой на WorldSkills. Поэтому... Что будем ребятам говорить, желать? Напутствовать, побеждать. Делиться опытом? Мы свою задачу выполнили. Финал сюда привели, подготовили все. Теперь они должны побеждать. Вот. Ну и с уверенностью, чтобы выступали. У нас команда неплохая. Мы в десятке лучших команд страны. Но нам же всегда это мало. Поэтому вот надо занимать первые места. Для этого все есть. Дома и стены помогают. Поэтому, надеюсь, все будет хорошо. Важный вопрос относительно мер безопасности по коронавирусу. Ой, мы уже научились этому, честное слово. Вот мы только провели чемпионат мира по борьбе. Мы выцепили один только случай, подтвердили заражение. Но мы тут же блокировали все контакты. Это по чемпионату мира? По чемпионату мира, да. Поэтому мы за этим смотрим очень серьезно. Научились уже. Знаете, у нас всегда дилемма: проводить мероприятие, не проводить. Но мы же советуемся с эпидемиологами. Значит, эпидемиологи говорят, текущая ситуация позволяет. Мы проводим. Но если они просят, чтобы мы соблюдали все правила. Хорошей встречи. Спасибо. И здесь ваши фирменные аплодисменты! Итак, уважаемые друзья, доброе утро, здравствуйте, аплодисменты, пожалуйста. Мы прямо сейчас попросим наших уважаемых гостей Радий Фаридовича, Андрея Геннадьевича занять место в президиуме. Здесь тоже аплодисменты. Я напомню, что 12 апреля мы вместе с вами такой же большой компанией уже встречались здесь, делились планами. И вот с тех пор вы днями и ночами готовились к тому, что начинается в ближайшие дни. Ну и, конечно же, сегодня на нашей встрече присутствуют почетные гости. Глава Республики Башкортостан Радий Фаритович Хабиров. Премьер-министр правительства Республики Башкортостан Андрей Геннадьевич Назаров. Я попрошу привстать на несколько секунд руководителей министерств и ведомств. Они также вместе с нами помогают, работают вместе. Доброе утро, здравствуйте. Ну и самые главные гости – это команда Республики Башкортостан. Слово для приветствия региональной сборной команды Республики Башкортостан предоставляется главе Республики Башкортостан Радию Фаритовичу Хабирову. Да, Радий Фаритович, пожалуйста. Добрый день, ребята. Очень рад вас сегодня видеть. Видите, мы практически сегодня пришли всем правительством нашей республики для того, чтобы поддержать вас в ближайшие дни, для того, чтобы напутствовать вас на победу. Ну и самое главное, вот для чего мы проводим это мероприятие о профессии. Это о том, что человек должен обладать какими-то навыками. Они могут быть разными, могут пригодиться, не пригодиться. Я могу вам вот сказать, я первый год, когда в стройотряде отработал, я за это лето научился штукатурить. Я очень хорошо штукатурю. Я когда после стройотряда вернулся домой, я помню, родителям своим баню отштукатурил сразу. Она до сих пор вот стоит, столько лет прошло. Поэтому профессия у человека должна быть, и мы должны гордиться, что мы что-то умеем. Не только говорить, не только там созерцать и так далее, но что мы что-то умеем делать нашими руками. Вот это самое главное. И самое главное, вы должны гордиться этим, что вы это умеете. Вот ощущение гордости, ощущение причастности к большой команде и ощущение, надеюсь, того, что мы, ваши старшие, стоим за вашими спинами и вас всегда и поддержим, и защитим, и подтолкнем где-то, может быть, и подзатыльник где-то, может быть, дадим для того, чтобы вы увереннее работали. Это всегда будет. Успехов вам, ребята, и к победе. Спасибо, Радий Фаридович.
Андрей Геннадьевич Назаров. Андрей Геннадьевич. Уважаемые коллеги, в полной мере коллеги, делаем общее дело. И всегда, а сейчас, в частности, в рамках этого мероприятия, это наша общая задача, наше общее дело. И я бы хотел сказать, что есть несколько причин так ответственно относиться к этому мероприятию. Во-первых, популяризация рабочих профессий, о чем сейчас Радий Фаридович говорил, это, в общем-то, жизненно важная задача, потому что то, чем каждый из нас занимается, на каком бы месте он ни работал, это должно быть престижно, уважаемо в обществе. Мы искренне уверены в победе нашей команды. Вот тогда, может быть, на концовку последние цифры. Что обозначает цифра номер 1? Это результат WorldSkills в Уфе для сборной команды WorldSkills Республики Башкортостан. Номер 1. У нас нет других шансов, ребят. На своей территории, не знаю, когда мы еще будем проводить, поэтому нужно завоевать первое место и составить костяк национальной сборной, российской сборной, которая на следующий год поедет в Шанхай. Желаю вам удачи. И прежде чем мы будем задавать вопросы, у нас формат общения будет такой. Мы некоторым руководителям ведомства будем давать слова и начнем с Айболота Вакиловича, министр образования и науки Республики Башкортостан. Аплодисменты, конечно, у нас такая, знаете, теплая обстановка. Прошу вас. Уважаемый Радий Фаридович, Андрей Геннадьевич, я в первую очередь хочу, конечно, поблагодарить за то, что финал 9-го национального чемпионата WorldSkills проходит у нас в Уфе. Это и популяризация, безусловно, рабочих профессий, это все-таки обновление и укрепление материально-технической базы наших колледжей. И уверен, что все ребята, все наши студенты наших техникумов, учреждений среднего профессионального образования, безусловно, за это вам благодарны. Спасибо, Айболот Вакилович. Итак, уважаемые члены сборной Республики Башкортостан, ваши вопросы нашим уважаемым гостям. Да, пожалуйста, я к вам подойду. Механика простая. Вы представляетесь и свой вопрос, пожалуйста. Здравствуйте, я Ярмухетова Эльвина, представляю компетенцию «Дошкольное воспитание». Радий Фаритович, можно задать вам вопрос? А чем вы занимались еще во время студенческих годов, кроме учебы? Во-первых, разумеется, это была молодость, да, мы ходили на дискотеки, мы гуляли. Так получилось, я еще довольно серьезно занимался спортом, это тоже отнимало определенное время. Но еще особенностью нашего периода учебы, что ли, во-первых, мы были студентами юрфака, но юрфак раньше принимали только после армии, то есть мы были уже постарше. Я на первый курс пришел, мне уже 20 лет было, а сейчас первокурсникам 17-18. И, разумеется, мы как бы жили по принципу, мы должны себя сами кормить. Мы еще работали все. Вот практически все места дворников, уборщиков там, и так далее вокруг общежитий, которые вот на Аксаково находятся, они все были заняты. Везде студенты были. Такая довольно бурная, в хорошем смысле, была жизнь в наше время. Спасибо. Еще вопросы есть? Да, пожалуйста. Здравствуйте, меня зовут Кадырова Диана, я представляю компетенцию преподавания в младших классах. У меня вопрос к вам, Андрей Геннадьевич. Меня интересует то, как повлияет проведение национального чемпионата в нашем регионе на престиж рабочих профессий среди нас, молодежи. Спасибо. Спасибо, Диан. Да, абсолютно правильный вопрос, потому что мы же для этого и делаем. И главное наследие, которое должны получить, это популяризация всех специальностей, всех компетенций. И я уверен, что Башкортостан, проведя такое крупное масштабное мероприятие, в котором, так или иначе, за эти 5 дней 30 тысяч человек увидят, а, наверное, несколько сотен тысяч услышат про это мероприятие. Конечно, это во многом встряхнет и всколыхнет сознание людей на то, что это очень важное направление. Эти ребята молодые, которые из вас станут победителями, показывают очень высокую планку. Уверен, что очень важное мероприятие мы с вами проведем, подружимся, займем первое место и в дальнейшем так и будем чувствовать себя по жизни лидерами. А вообще Башкортостан должен быть всегда лидером. Не просто в первой десятке, а всегда в лидерах. Первым, иногда, может быть, вторым, чтобы иногда кому-то дать возможность тоже потренироваться в лидерстве. Давайте на это настроимся. Спасибо. Прямо сейчас хотели бы предоставить слово
министру сельского хозяйства Республики Башкортостан, заместителю премьер-министра правительства Республики Ильшату Фазрахманову. Здравствуйте, рады вас видеть. Спасибо. Уважаемый Ради Фаридович, Андрей Геннадьевич, уважаемые коллеги, дорогие друзья, дорогие ребята. Буквально за последние 3 года сельское хозяйство у нас кардинально поменялось. Все время читалось, что работа на деревне, работа со скотом, работа на ферме – это не престижно. Но за эти 3 года мы сегодня имеем такие объекты, к которым стоит очередь от работающих. Ну, например, хорошие машины сельскохозяйственные, в котором ты ничего не делаешь, ты просто сидишь, подводишь технику к краю поля, дальше компьютер делает за тебя. У нас есть фермы полностью роботизированные, всего 2 девчат с телефонами обслуживает более 1000 голов. Меняется сельское хозяйство, она становится очень востребованным в цифровизации, управлении малым количеством людей, но огромной республикой, огромной страной. Ну и для понимания, в прошлом году башкирская продукция была поставлена в 26 стран мира. И мы ворвались в первую 7, 10, в 5 по сравнению с другими регионами, такими как Краснодар, Ростов, соседи наши. При этом, при наших сложнейших климатических условиях, благодаря тем парням, девушкам, которые работают на земле, мы становимся лидерами. И наша задача поставлена быть первыми всегда. И это должно всех воодушевлять. Спасибо. Ну, может быть, ребята из вашего блока хотят задать вопрос. Да? Пожалуйста. Вот микрофон, представьте себе ваш вопрос. Здравствуйте, меня зовут Барабанов Никита, я представляю компетенцию цифровое земледелие. Я хочу задать вопрос Андрею Геннадьевичу. Какой вклад движения WorldSkills вносит в развитие кадрового потенциала региона? Никит, повторюсь, WorldSkills – это мероприятие, направлено на повышение квалификации, компетенции, профессионализма. Но вы знаете, я тоже площадку проезжал уже не раз, и когда уже сейчас она готова к проведению мероприятий. Для себя, например, я посмотрел, кроме формальных важных при обходе участков, еще посмотрел, на что я хочу пойти, как человек, просто поинтересоваться, насколько выросли компетенции в этом направлении. Это обслуживание большегрузных автомобилей. Там поставили, видели, большие грузовики для того, чтобы проверить ваши компетенции. Вот там я бы мог тоже принять участие, потому что в свое время я закончил Сибайский горнообогатительный техникум по специальности обслуживание и ремонт большегрузных автомобилей. Поэтому встретимся, ребята, кто там будет защищать нашу честь в этих направлениях в этой площадке. Спасибо большое. Александр Николаевич Шильдяев, министр промышленности, энергетики и инноваций Республики Башкортостан, выступает для вас. Поприветствуем. Пожалуйста, Алексей Михайлович, здрасте. Уважаемый Ради Фаридович, Андрей Геннадьевич, дорогие ребята, уважаемые коллеги. У нас Министерство промышленности, как всегда, занимает большой блок по республике по работе с промышленными предприятиями. А если курировать средний и крупный бизнес, это порядка 800 предприятий, не считая микропредприятий. И у нас, Ради Фаридович, самая крупная команда в сборной. 23 компетенции, 52 участника. И нам повезло, у нас больше всего будет первых мест. Поэтому здесь мы гордимся нашими ребятами. А вот молодой человек с Мишкинского района, наш пчеловод, он здесь, нет? Встаньте, пожалуйста. О, ты здесь, да? Наш договор помнишь, да? Никому только не говори, но... Здравствуйте, я Виталий Зайнуллин, представляю компетенцию аппаратчик химических технологий. Вопрос к вам, Ради Фаритович. Мы, сборная Республики Башкортостан, несомненно уверены в своей победе, но у каждого из нас, у участников, естественно, присутствует какое-то волнение. С нами по этому поводу работают педагоги, психологи. Вы можете дать какой-то совет, как справиться с волнением перед соревнованием? Ради Фаритович, поделитесь опытом. Спасибо. У нас недавно, сколько уже, 2 недели прошло, 3 недели прошло, президент нашей страны Владимир Владимирович приезжал в Башкортостан. И вот мы стоим на улице и ждем президента. И вот я вроде спокойный. И потом вижу, машины едут, такая кавалькада, всевозможные сигнальные
огни. Я чувствую, что я начинаю волноваться. До такой степени начинаю волноваться, откровенно вам скажу, что аж руки трястись начинают, потому что едет глава нашего государства. Великий человек, ну, просто огромного масштаба и заслуг для нашей страны, который ты очень уважаешь. Но я уже на тот момент придумал, знаете, вот еще раз говорю, это личное дело каждого. Мне помогает молитва. Вот 3-4 слова молитвы сказал, несколько раз повторил и успокаиваешься. Каждый из вас должен найти свое решение. Но я вот поделился своим, оно вот очень сильно помогает на самом деле. Спасибо. Спасибо огромное. Еще вопрос есть, ребят? Да, пожалуйста. Меня зовут Валеев Ильдар. Моя компетенция изготовления изделий из полимерных материалов и вопрос Назарову Андрею Геннадьевичу. Как развитие чемпионатного движения влияет на экономику нашего региона? Это такое ощущение, что министр вопрос задавал сейчас. Слушайте, ну хорошо, пожалуйста. Вы знаете, чтобы так укоротить и упростить ответ, хочу сказать, что если человек слабокомпетентный, он делает либо долго, либо некачественно, что, в общем, в итоге так или иначе отрицательно отражается на конечном результате. Либо надо переделывать, либо, в общем-то, количество изделий гораздо меньше, чем можно было сделать за это время. Если мы поднимем свою производительность в несколько раз, что необходимо нам сделать точно для конкурентоспособности нашей страны, то мы и экономика от этого только выиграет, потому что, в общем-то, за меньшее количество времени с меньшим количеством людей получаем лучший результат. Начинается все с малого. По сути, начинается с вас, сидящих в этом зале. Поэтому мы здесь с вами, и для нас это сегодня приоритет. Спасибо большое. Министр финансов республики Мирзакон Тисамова также сегодня здесь, также тепло встретим, поаплодируем. Здравствуйте. Уважаемый Борис Фаридович, уважаемый Андрей Геннадьевич, дорогие ребята, ну что хочется сказать. Мы представляем компетенции финансы и агент страховой. Надо сказать, что эти компетенции включены впервые в список этих профессий, по которым будет проводиться чемпионат. Поэтому нашим девочкам и, конечно, 6 нашим героиням я хочу пожелать удачи, достойно представить нашу республику и, конечно же, победить. Ну, где они, Мирзакон? Давайте попросим вас встать. Девчонки, встаньте, пожалуйста. Привет, здравствуйте, удачи вам. Спасибо. Спасибо. Ну и поговорим об информационных технологиях. Позвольте предоставить микрофон прямо сейчас Геннадию Валентиновичу Разумикину, министру цифрового развития Государственного управления Республики Башкортостан. Здравствуйте. Добрый день, уважаемый Борис Фаридович. Добрый день, уважаемый Андрей Геннадьевич, ребята, коллеги. Ну, каждое свое направление ведь хвалят, правильно? У меня, конечно, чуть меньше, чем у Александра Николаевича, там у нас 20 компетенций, но в то же время могу сказать, что, наверное, цифровые технологии, IT – это в любом случае технологии будущего, даже уже настоящего, потому что у нас выступает министр сельского хозяйства, и у него половина речи – это про цифровизацию отрасли. Да? Здесь цифровая телеметрия, там, образование, да любое направление взять – в принципе, сейчас цифровые технологии уже в эти отрасли или приходят, или уже давным-давно пришли. Вот, поэтому всем удачи, будем побеждать. Спасибо. Спасибо большое. Здравствуйте, Ради Фаритович. Я Челикин Игорь, выступаю по компетенции аппаратчик. Я закончил учебу в техникуме, устроился на работу. Ну и высшее образование тоже надо получать. Но заочных бюджетных мест не присутствует в учебных заведениях. Как-нибудь этот вопрос, чтобы больше заочных мест было, или хотя бы для участников WorldSkills что-нибудь организовали такое. Ну, а лучше для всех в общем. Спасибо большое. Мы вообще стараемся, конечно, количество бюджетных мест увеличивать. Каждый год мы увеличиваем, каждый год по 2000 добавляем, так? По заочному я подумаю о каких-то механизмах, но Айболат Акилович, надо действительно продумать. Ну, во-первых, безусловно, ребят, я должен это сказать, это нормальная практика. Чемпионы WorldSkills, занявшие первые места, чтобы вы уже выходили на соревнования, понимая, что вас впереди, как говорится, ждет. Мы обязательно какие-то меры особой поддержки для вас придумаем. Но, подчеркиваю, речь идет о тех, кто займет первые, и, наверное, призовые места будем смотреть. Поэтому давайте Айболат Акилович, жду от вас предложения. Самые разные формы поддержки. Хорошие истории вы предлагаете, поэтому так давайте сделаем. Спасибо. Ну и финальный вопрос.
Ради Фаритович, здравствуйте. Меня зовут Шарин Роман. Я представляю компетенцию «Пожарная безопасность». От лица региональной сборной мы хотели бы поблагодарить вас за оказанное внимание к развитию движения WorldSkills в Республике Башкортостан. И хотим сказать, что достойно представим нашу республику на соревнованиях. Спасибо. Да, здесь аплодисменты, друзья. Да, Ради Фаридович, пожалуйста. Вы все сейчас разные профессии смотрите. Не обязательно, подчеркиваю, не обязательно вы пойдете по этой профессии. Вполне возможно, жизнь вас немножко в другую сторону видит, вы освоите другую профессию. Вот у башкир, как говорят, вот акыл утра. Через какое-то время, там, когда вот у меня вот акыл утра, да, как говорится, когда я отслужил в армии. До армии у меня были одни представления, после армии я пришел, у меня совсем все по-другому. Я нашел себе профессию, которая меня удовлетворяет. Я по образованию юрист, и мне эта профессия всегда нравилась. Поэтому я вам еще желаю, знаете как, это очень важно, я вам желаю в вашей будущей жизни, чтобы вы нашли себе ту профессию, которая действительно вас, знаете, вас радует, что вы созидаете, получаете от этого удовольствие. Это точно так же важно, вот две вещи в жизни у человека важны. Это найти свою вторую половинку, чтобы прожить с ней или с ним свою счастливую жизнь, и профессию. Вот если у вас вот эти две составляющие сходятся, значит, вы проживете счастливую, замечательную жизнь. Удачи вам, веры в себя, сил, и мы всегда с вами. Спасибо. Уважаемые ребята, я хотел сказать, что по правилам управления всегда есть добрый полицейский и злой. Ради Фаридович всегда добрый, он же глава республики, а я всегда злой, потому что ругать кто-то должен. И вот поэтому в переводе, если вы не займете первое место, то вам ничего не будет. Ни бесплатного обучения, ни подарков. Поэтому, ребят, лучше занять первое место, это и полезнее, и приятнее. И поэтому вперед к победе. Ради Фаридович, вы, оказывается, еще и штукатурить умеете. Ой, я много чего умею. А я вообще обучался на стропольщика второго разряда. О, как! Когда просто был наряд, там объем работы дали, и штукатурить. А мне это понравилось. Штукатурить — это точно такая работа эстетическая, когда ты ровную стенку выводишь. И она и физически, надо быть физически развитым, потому что тянуть вот так вот, это много силы надо. Вот, поэтому это очень здорово. Человек должен иметь профессию. Для меня, конечно, основная профессия, я знаю, что я преподаватель, что я юрист. Я всегда говорю, я никогда не останусь без работы. Я могу пойти в школу преподавать, я могу в вуз пойти преподавать, я могу стать юристом и давать консультации. Поэтому у человека должна быть профессия. Это очень важно. И восхищаюсь вот этими ребятами, просто восхищаюсь. И я говорю, мы к ним пришли прям как, знаете, золотому фонду нашей республики. Потому что там, где кто-то, может быть, дурака валял, и там шаля-валя, и не проявлял упорства, они проявляли упорство. Они сидели дома или стояли у станков, или там с книжками сидели. Очень глубокое к ним уважение. Очень необычный чемпионат людей рабочих профессий. Да. Но вы знаете, нам нужно еще убрать эту, говорят о рабочей профессии. Господи, какая же это рабочая профессия? Не то, что грубоват. Понимаете, сейчас даже современный токарь, работа на числовом программном управлении аппарате, он уже стоит как бог железа какого-то. Заводит двумя кнопками управляется. заводит туда какой-то кусок железа, оттуда выходит абсолютно филигранное изделие. Это все. И сейчас же все-таки ветеринар — это уже высокотехнологичная профессия. Сколько сейчас диагностического оборудования, какие инструменты, какие там для шитья даже иглы, нитки и так далее. Я когда бывал на колледжах наших ветеринарных. Поэтому каждая профессия сейчас, она становится, это не рутинная профессия, где нужна просто физическая сила. Сделать кирпич. Нет, совсем нет. Это уже и технологии, это навыки соответствующие, это навыки уже 21 века. Поэтому это немножко все другое, конечно. Это все значительно технологически и профессионально выше. Вопрос относительно бюджетных мест по заочному образованию. Хороший вопрос, знаете, подумай, даже не задумывался. Как-то мы все-таки исходили из чего? Это же, человек уже работает. И раз он работает, он в состоянии себя оплачивать. Но мы посмотрим. Это для всех точно делать не надо.
точно для всех не делать не надо, но подумать, может быть, для того, чтобы вот таким ребятам, как они, которые работают и хотят работать по рабочим профессиям и хотят получить дальнейшее развитие, может быть, для таких. Но это вообще, конечно, предприятия должны думать. Это СОДА-то, я думаю, директор СОДА это услышит и сделает для таких ребят своих. Это другие предприятия должны создавать условия, оплачивать их обучение. Тем самым они же привязывают к себе работников лучших. Радифович, футболка нам не дает покоя ваша. Вот, будете носить? Буду. Вот у нас же впереди еще. Несколько дней чемпионата. Да. Спасибо. Мы сейчас, ребят, обсудили распоряжение правительства по итогам этого. Значит, история такая. Победитель, соответственно, 100 тысяч, призер 50 тысяч, преподаватель 50 тысяч. Устраивает вас такой подход? Все. Ребята, удачи завтра. Послезавтра. Удачи. Спасибо. Можно вам руку пожать? Спасибо Давай. большое. А у тебя какой? У меня сетевой системный администратор. Ох ты, пожалуйста. молодец. Спасибо. Спасибо. Фармацевтика. Понял. Это медицинский колледж, наверное, да, уже? А какой? Бирский. Бирский. Давай. Какой вид у тебя? Токарная работа на Серьезно? А умеешь уже, да? Да. А ты в колледже или школьник? В школе? А где научился в школе? на Ну, ты на токарном станке умеешь обрабатывать Да. уже что-то, да? На металлообработка, да? Да. Молодец. Спасибо. Здорово. А вам сколько лет? А какой у тебя вид? Сетевой системный администратор. А ты школьник, наверное, да? А какой класс? 8. И уже в команде сборной, да, получается? Спасибо. Вот такие они все. Можно? Да, давай. Здравствуйте. Спасибо большое. Спасибо. Так, ты тоже, что ли, сборной? Да? Это будущая Или сборная. ты будущая сборная? Ну, давай, я к тебе вот так приседу. Можешь? Давай. Вот так, нормально? Руку твою не вижу, давай. Вот. Вот так вот. Вот, молодец. Давай. Радифович, похоже, пора переносить совещание ваше из графика. Нормально. Это важнее. Давай. Фотографируйте. Давайте. Мы с ошибайцами. Здравствуйте. Так, наши детки. Какой? Нефтяной колледж. А, нефтяной? Отдайте сюда. Дай телефон-то. Давайте я сфотографирую. Я уже давно раз нажал. Просто не моргаю. Есть? Спасибо вам Удачи. большое. Мы теперь должны занять первое место. Спасибо. Вы и так должны занять первое место. Вот я и говорю. Ничего вы не спасибо. Спасибо. Наш Уфимский колледж, да? Да, колледж. Пойдете потом служить, да? Да. Пойдете? Ну, наверное, их сперва в армию заберут, да? Или как вот получается? А потом После окончания обучения уходит в армию, потом приходит. А в армии где служат их? Везде. По-разному. Вообще в пожарную охрану, пожарная часть Но при армии. все равно забирают туда. У вас же навыки такие. Спрашивают, да. Очень нужная профессия. Очень нужная профессия. Какая команда? Откуда вы? Уфа, пожарная безопасность. Мы победим же, да? Удачи вам, ребят. Удачи. А вы в кем Всё? в детстве хотели стать? Ой, кем только. Я вообще самое большое желание биологом было. Мы же раньше в «Мире животных» передача была, мы смотрели. У меня куча зверей было дома, а потом видишь как. Поэтому не спешите с профессией. Вернее, получите профессию, а жизнь сама рассудит, куда. Хорошо. Радифович, вас прям не отрывать от молодежи. Вы приняли решение про премии? Да, разумеется. Но это же как чемпионат России. Будет премия, победитель 100 тысяч, призер 50 тысяч. Ну и, соответственно, наставники по 50 тысяч. Это нормально, это абсолютно нормальная история. Вот. Спасибо.